стихия. Для нее цветут цветы, для нее все небо в звездах. Капли утренней росы растают, словно ее слезы. Грезы — нити тех дождей, что вносят силу и прохладу. Наверху ее мечты, а воля грез ее услада. Ветром освежит поля, моря и реки, океаны. Освежит снежинки льда, сохранит снежинки льда. Туман залечит ее рану. Солнце дарит она пламя, облакам свои секреты. Ее радость жизни знамя, она придумала рассветы. Ее любовь — беречь природу, взглядом охватить весь мир. Обрести вовек свободу, сердце — главный ориентир. Для нее растут цветы, для нее все небо в звездах. Капли утренней росы растают словно ее слезы. Спасибо. Правда, это стихотворение выглядит немножко по-другому, но, видимо, если посыл пошел именно вот такой информации, я рассказал так, как получилось. Спасибо. Второе стихотворение я бы хотел тоже его рассказать. Оно простое, и, ну, по правде, я первый раз выступаю перед кем-то, именно больше, чем 2-3 человека. Вот, поэтому, наверное, я бы хотел прочитать что-то простое, но легкое, и то, что я бы хотел, говорить всегда, наверное. Окей, спасибо. Простое о любви. Нам хочется жить и любить. Соседа улыбкой с утра проводить. С папой велосипед починить, братика мячик бросать научить. Мы можем жить и любить. Маму красивым букетом накрыть, деда о юности расспросить и бабушке в солнечный день позвонить. Мы умеем жить и любить, душой наслаждаться, своей насладить. Сюрприз утаить и не говорить, когда ты собрался его подарить. Мы живем и мы любим жить и любить. Руками природу все обхватить, сердцем дорогу вокруг осветить, дорогу себе и с кем будем быть. Любовь — это то, что можно делить. Спасибо. Да, у меня все.